Слухаємо ще й головного тренера Алчевської команди. Віталій, будь ласка, знову тобі слово надаємо. І одразу перше запитання, пане Анатолій, тут вже і з вашим колегою-опонентом Вадимом Зайцем спілкувалися. Зрештою, наші експерти в студії сходяться на тому, що все-таки буковина сьогодні виглядала сильніше і перемогла заслужено. Ви з цим погоджуєтеся? Якщо да, команда виграє 3-0, значить заслужено виграли. Вообще никаких вопросов немає. Ми придубежали ребята стандарти. вот на полі стандартів забили. два м'яча. Ну, третє це такое діло. Остались з Немножко яралаш Німнушки забили. навчився. Забіли, а так. Поздравляюся з побіди. Але окрім стандартів, все-таки ігровою перевагою, бо володіла. В чому справа? Все-таки лідер чемпіонату сьогодні ну, мало чого міг протиставити команді, яка в другій частині турнірної таблиці. Да я бы не сказал, они как владели, а что, моментов по сути они не создали, это последний, когда мы в десятером прострел был. А так, назовите хотя бы один момент, что они создали. Так, владели инициативой, чтобы сказать, как это тотально, какие-то моменты были. Ну, я не знаю, найдется команда, которая играет 15-го, а через 3 на 4-й проезжает всю Украину и ждать от него какой-то игры. Мы приехали, отметили, сыграли, едем сейчас 1400 домой еще. Ну ничего. Сдвинули на один день игру. У нас не спрашивал никто. Поставили, говорят, надо ехать. Это поставили перед фактом. Мы бы, я думаю, вообще надо как-то согласовывать с командой. Есть игры, например, дерби, Кировоградское дерби. Почему их не посмотреть людям? А приехать у нас я говорил после игры предыдущей с умами, как раз четверо суток, 90, это 96 часов, но мы позже начали, оставалось 91 час до игры. Вот за 91 час мы должны их восстановить, как тренировать, а тренировках вообще вопросов не было. То, -то есть и все? Конечно, пока на автобусы, поезда, автобусы пока приехали, ну, это ждать. Но могли, могли где-то может, и положительно, но ну, вряд ли. Все-таки мы-то настраивали ребят, но я не, это, я, ну, не говорю, что... Ну, сложно через три на четвертый играть, и очень сложно. Можно сказать, что в том смысле вы свою команду, чтобы сравнивать с предыдущими, более успешными матчами даже не впизнали в сегодняшнем поединку. Ну, начали неплохо, минут 10 нормально, потом почему-то отдали не ну, почему-то, наверное, в моем... Вот перед этим я сказал, отдали инициативу, подали несколько угловых, угловых соперников и забил мяч. Вышли вроде с настроением отмазаться, получили второй мяч. А 0-2, гореть ясно, команда на подъеме. Сказать, что Буковина, Буковина хорошая команда. Команда, которая ставит, ставила перед собой задачу перед, перед сезоном попасть, по-моему, в, в премьер-лигу. Если я... Ну не совсем, это в них в мриях было, конкретно задание не было. В мріях и подтягиваться к высотам борьбы за премьер-лигу. Так что мы проиграли 0-3, не обязательно, ну как, третий мяч пропустили на 94-й минуте. Ну это, я опять говорю, остались с и, Ну будем разбираться, сейчас довезем домой и будем, будем разбираться, будем готовиться, а что делать. У нас работа такая. Спасибо. Если ж, дякую. Якщо у лише в мріях боротьба за прем'єр-лігу, це у вас борьба боротьба на часі. Бажаємо вам у нее успіхів.